Йоу! И каждый песик лает, что он крут, но он лезет. I'ma try it out. Okay. Йоу! Всем привет, с вами Триник, и сегодня я буду исполнять песню «Блокеры» Эльдар Джарахов голосом котенка. Ну как котенок? В общем, посмотрите видео и поймете, как я имею в виду. Поехали! Псы говорят, что котики лезут к ним в рэп. Сука, я не согласен с этим. Йоу! И каждый песик лает, что он крут, но он лезет на ютуб. Боже мой, что я сейчас спою? Короче, давайте в этом видео просто посмотрим отрывок от видео «Блокеры». Самый крутой, да. Поехали! Я и каждый рэпер лает, что он крут, но они лезут на ютуб. Им надо денег, лайков, фейма, хайпа. Нет, ребята, это вряд ли. Вы не заслужили рекламировать. А перед концом данного видеоролика подпишись на мой канал, поставь лайк, давайте наберем 10 лайков. И всем пока! А с вами был Триник. Им надо денег, лайков, фейма, хайпа. Нет, ребята, это вряд ли. Вы не заслужили рекламировать.